Мультяшки, познавашки, сказки на каждый вечер. Новогодние стихи детям. Песня о елке. Что растет на елке? Шишки да иголки. Разноцветные шары не растут на елке. Не растут на елке пряники и флаги. Не растут орехи в золотой бумаге. Эти флаги и шары выросли сегодня для советской детворы в праздник новогодний. В городах страны моей, в селах и поселках столько выросло огней на веселых елках. Елка, елку вырублю в лесу, елку в школу принесу, всю в сосульках ледяных, в крепких шишках смоляных, со смолою на стволе, со снежинкой на смоле. Если встречу я в лесу настоящую лису, я на елку покажу и в лесу лисе скажу: ты, лиса, меня не трогай, ты беги своей дорогой, не задерживай, прошу. Я Новый год встречать спешу, мне навстречу выйдут волки, скажут: стой-ка, паренек, на опушке вместо елки почему торчит пенек? Дятел клювом простучит, почему пенек торчит? На деревьях снег ложится, все в сугробах, все в снегу, и от зверя, и от птицы я на лыжах убегу. Я принес из лесу елку, наглядеться не могу. От подставки до макушки 114 огней. На ветвях висят хлопушки, и звезда горит на ней. Разноцветные флажки, золотые петушки, а под елкой Дед Мороз. Ватный снег его занес. Приходите к нам, друзья, эту елку выбрал я. Двенадцать месяцев. Волчья песня. Ох, сердит мороз, не щадит мороз, на ходу ко льду волчий хвост прирос. У овцы зимой есть овечья шерсть, у лисы зимой лисья шуба есть. У меня ж на грех только волчий мех, только старый мех, шуба драная. Ох и жизнь моя окаянная! Спит под Новый год весь лесной народ, все соседи спят, все медведи спят. Кто в норе не спит, под кустом храпит. Баю-баюшки, зайцы-заюшки, баю-баюшки, горностаюшки, я один не сплю, думу-думаю, думу-думаю про беду мою. У меня тоска да бессонница, по пятам за мной голод гонится. Где найду еду? На снегу, на льду. Волку голодно, волку холодно. Разноцветная книга, белая страница. Это снежная страница, вот прошла по ней лисица, заметая след хвостом. Тут в припрыжку по странице в ясный день гуляли птицы, оставляя след крестом.
Здесь проехали полозья, и сверкает на морозе серебристый гладкий след. Там на утренней пороше отпечатались калоши. Это бродят внук и дед. Цепь следов на снежной глади остается, как строка в чистой новенькой тетради первого ученика. Ёлка. Были бы у ёлочки ножки, побежала бы она по дорожке, заплясала бы она вместе с нами, застучала бы она каблучками. Закружились бы на ёлочке игрушки, разноцветные фонарики, хлопушки, завертелись бы на ёлочке флаги из пунцовой и серебряной бумаги. Засмеялись бы на ёлочке матрёшки и захлопали б от радости в ладошки, потому что у ворот постучался Новый год, новый-новый, молодой, с золотою бородой. Зима работница. Печет зима работница лепешки, калачи, ватрушки с белым творогом на ледяной печи. Вот булочки, слоеночки, угощайтесь, елочки. Но вешает повыше, на край беленой крыши, ледышки, карамели, ребята, чтоб не ели. Ёлку в дом не понесу, мы украсим ель в лесу. Пахнет ель смолистым медом, пахнет ёлка Новым годом. Буду я снеговиком. Посмотрите, я под ёлкой во дворе стою с метёлкой в старом медном котелке, шуба белая на мне, подпоясан веткой ловко, только нос вот не морковка. Как у вьюги вьюговны много дела, от земной работушки похудела, все спешит, старается наперед, больше снега белого, урожайней год. Новый год. Дети спать пораньше лягут в день последний декабря, а проснутся старше на год в первый день календаря. Год начнется тишиною, нам знакомой с прошлых зим. Шум за рамою двойною еле-еле уловим. Но ребят зовет наружу зимний день сквозь лед стекла в освежающую стужу из уютного тепла. Добрым словом мы помянем года старого уход, начиная утром ранним новый день и новый год. Конец. А кто слушал, молодец. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока! Новогодние стихи для детей. Календарь. Январь – мороз, февраль – завьюжит, март и апрель с капелью дружат, май – зеленеет все кругом, и первый гром – весенний гром. В июне много красок, света, пришла пора, настало лето. В июле ягоды в лесу, роса ложится на косу. Приходит август, и в садах играет солнце на плодах. Настал сентябрь, рябина рдеет, а в поле озимь зеленеет. Октябрь
мрачнеет небо просень, на птичьих крыльях мчится осень. Застыли реки, речки, лужи. Ноябрь в снегах дороги уже, а в декабре мороз да вьюги перемешали все в округе. Под Новый год приходит ночь, и новый счет открыть не прочь. Под Новый год. Говорят, под Новый год, что не пожелается, все всегда произойдет, все всегда сбывается. Могут даже у ребят сбыться все желания. Нужно только, говорят, приложить старания, не лениться, не зевать и иметь терпение, и учение не считать за свое мучение. Говорят, под Новый год, что не пожелается, все всегда произойдет, все всегда сбывается. Как же нам не загадать скромное желание, на отлично выполнять школьные задания, чтобы так ученики стали заниматься, чтобы двойка в дневники не смогла пробраться. Зимняя песенка. Вот зима пришла серебристая, белым снегом замела поле чистое. Днем с детьми на коньках все катается, ночью в снежных огоньках рассыпается. В окнах пишет узор льдом иголочкой и стучится к нам во двор свежей елочкой. В лесу родилась елочка, в лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку: спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький, под елочкой скакал. Порою волк, сердитый волк, рысцою пробегал. Веселей и дружней, пойте, деточки, склонит елка скорей свои веточки. В них орехи блестят золоченые. Кто тебе здесь не рад, ель зеленая? Чу, снег по лесу частому под полозом скрипит. Лошадка мохноногая торопится, бежит. Везет лошадка дровеньки, на дровне старичок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. И вот ты здесь нарядная, на праздник к нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. Веселей и дружней пойте, деточки, склонит елка скорей свои веточки. Выбирайте себе, что понравится. Ах, спасибо тебе, ель, красавица! Зимнее ателье. В ателье мороз сидит под мохнатой елкой. Он доволен, не сердит, шьет себе иголкой. Серебрится нить в игле, крутится клубочек. В белоснежной тишине шьет мороз для дочек. Для Снегурушки меньшой сумку меховую, плащ искрящийся большой, шапку снеговую. Средний стуженьки наряд, брючный с блеском синий. Пусть вороны говорят, что не в моде синий.
Старшим доченькам он шьет серебром накидки, потому что и придет он ночами нитки, а для зимушки творит платье неземное. Даже леший говорит, как он сшил такое. Пусть танцуют по полям и пурга, и вьюга, пусть горцуют по лесам зимушка-подруга, пусть снегурушка везде с синей стужей ходят, пусть наряды на земле всех-всех-всех находят. Снег на шапки, на пальто, на сапожки ляжет. В зимний день, взглянув в окно, каждый, знаем, скажет: «Да чего же хороши все наряды эти! Да чего же хороши у мороза дети!» Вьюга. Вьюга, снежная пурга, напряди нам пряжи, взбей пушистые снега, словно пух лебяжий. Вы, проворные ткачи, вихри и метели, дайте радужной парчи для косматых елей. Потрудись, кузнец Мороз, скуй ты нам сегодня ожерелье для берез к ночи новогодней. На свете так бывает, что только раз в году на елке зажигают прекрасную звезду. Звезда горит, не тает, блестит прекрасный лед, и сразу наступает счастливый Новый год. Конец. До новых встреч! Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока! Здравствуйте! Сегодня мы с вами прочитаем сказку «Заяц Хваста». Жил в лесу заяц, хвостун первостатенный. Соберет, бывало, зайцев со всей округи и ну заливать. У меня не усы, а усищи, не лапы, а лапищи, не зубы, а зубищи, я никого не боюсь. Как-то встретили зайцы тетку-ворону, да и рассказали ей, как заяц хвастал. Полетела ворона хвастунишку разыскивать. Нашла его под кустом и говорит: «А ну, расскажи, как ты хвастался!» «А у меня не усы, а усищи, не лапы, а лапищи, не зубы, а зубищи». Вот она маленько его и потрепала. «Более не хвастай!» Раз сидела ворона на заборе, вдруг собаки набросились на нее. И давай трепать. Увидал заяц, как собаки ворону треплют, и думает, как бы вороне помочь. Собаки увидели зайца, бросили ворону, да побежали за зайцем. Заяц быстро бежал, собаки гнались за ним, гнались, совсем выбились из сил и отстали от него. Немного погодя, ворона опять встретила зайца и говорит ему: «Вот теперь ты молодец! Не хваста, а храбрец!» С тех пор и дружба пошла у вороны с зайцами. Вот и сказочке конец.
а кто слушал, молодец. Всем пока! Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, нажимайте на колокольчик. Новогодние стихи детям. На свете так бывает, что только раз в году на елке зажигают прекрасную звезду. Звезда горит, не тает, блестит прекрасный лед, и сразу наступает счастливый Новый год. Встречали звери Новый год. Встречали звери Новый год, водили звери хоровод вокруг зеленой елки. Плясал и крот, и бегемот, и даже злые волки. Пустился в пляс и дикобраз, колючие иголки. И все дрожать, и все визжать, и все бежать от елки. Гляди-ка, уж, хоть сам хорош, и тот дрожит от страха. «Зато меня уж не проймешь», — сказала черепаха. «Мы спляшем шагом черепашим, но всех, пожалуй, перепляшем». Дело было в январе. Дело было в январе. Стояла елка на горе, а возле этой елки бродили злые волки. Вот как-то раз, ночной порой, когда в лесу так тихо, встречают волка под горой, зайчата и зайчиха. Кому охота в Новый год попасться в лапы волку? Зайчата бросились вперед и прыгнули на елку. Они прижали ушки, повисли, как игрушки. 10 маленьких зайчат висят на елке и молчат. Обманули волка. Дело было в январе, подумал он, что на горе украшенная елка. Снежок. Снежок порхает, кружится, на улице бело, и превратились лужицы в холодное стекло. Где летом пели зяблики, сегодня посмотри, как розовые яблоки на ветках снегири. Снежок изрезан лыжами, как мел скрипуч и сух, и ловит кошка рыжая веселых белых мух. Новогоднее происшествие. Простые игрушки сквозь щелку однажды увидели елку. «Давайте-ка елку нарядим, залезем на ветки и сядем». Полезли на елку игрушки, мартышка уже на верхушке. Под мишкою ветка прогнулась, под зайчиком чуть покачнулась. Цыплята висят, как фонарики, матрешки, как пестрые шарики. Эй, елочные игрушки, снегурочки, звезды, хлопушки, стекляшки витые, литые, серебряные, золотые. Пока вы пылились на полке, мы все очутились на елке. Сейчас ребятишек обрадуем. Ой, батюшки, падаем, падаем. Новогодней ночью в небе над лесной опушкой свечи яркие зажглись. Месяц елочной игрушкой в синем воздухе повис. Разорвал туманы рогом, серебро в сугробы льет, светит в Мишкину берлогу, спать медведю не дает. Не храпи ты хоть сегодня, ведь проспал немало дней. Этой ночью новогодней светит елка в 100 огней. Не отмахивайся лапой, вылезай, идем со мной. Ладно, молвил косолапый.
погоди, приду весной. На заснеженной поляне звери водят хоровод, волк играет на баяне, заяц песенки поет. То в присядку, то с прискоком пляшут галка и сорока, пляшет ворон старый дед, хоть ему и 300 лет. Лисонька, выходи, кумушка, выходи, снег пушистый, серебристый, рыжим хвостиком мети. Белочка, поскочи, шустрая, поскочи, нас по веткам за тобой тоже прыгать научи. Заинька, попляши, серенький, попляши, у тебя на задних лапах лопоточки хороши. Сонные стихи. Спит в пруду давно лягушка, спит медведица толстушка, бродят сонные морозы, спят кудрявые березы, у корней пушистой елки спит ежонок, нос в иголке, спит в сугробе до весны, смотрит лакомые сны, дремлет в гнездышке бельчонок, в теплой хатке спит бобренок, на подушках из пера спят тетерки до утра. Тише, тише, тишина, спим. Мы встречали Новый год. Мы встречали Новый год. Папа, мама, я и кот. Я пил праздничный компот, взрослые шампанское, а ужасно важный кот уплетал сметанское. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока! Конец. До новых встреч!